Так, что мы делаем? Зажигаем костер с одной спички. Уголь, внизу бумага. Так, Илюха, ты в кадре. Брысь из кадра. Так, поджигаем бумагу. Можно в нескольких местах поджигать бумагу. Ай. Так, теперь берем насос, которым накачиваем матрас воздушный. И начинаем потихоньку дуть. Сначала потихоньку. Суть в том, чтобы хотя бы один уголек начал гореть. Все, процесс пошел. Теперь можно дуть сильнее. Все, костер горит. Любимая жена, давай мясо.